Je sais qu'on se réunit ici pour discuter d'un beau futur démocratique pour la Russie. Tout le monde m'entend? Comme ça ou comme ça? Comme ça, c'est mieux. Moi, j'ai une vision assez noire de l'avenir qui nous attend. J'ai beaucoup de mal à imaginer, même à cette étape, en ce moment, de pouvoir parler de projets, de démocratie, d'écologie, quel type d'économie pourrait avoir la Russie dans l'avenir, parce que pour moi, la priorité, c'est de mettre fin à cette guerre, avant de pouvoir parler d'une quelconque démocratie dans ce pays-là. Je laisse traduire. Ну что ж, я буду сегодня пессимистична, к сожалению, потому что я понимаю, что мы все собрались поговорить здесь про прекрасное демократическое будущее, прекрасной России будущего, но у меня видение этого будущего достаточно мрачное. Я вообще не понимаю, мне сложно представить, как сейчас можно говорить о какой-то политике в области экологии, о какой-то демократии, о каких-то проектах перемен. Мне кажется, что наш главный, основной сейчас приоритет – это остановить войну, прежде чем говорить о какой-то démocratie. Et ça, je pense que ça rejoint un petit peu la question de monsieur, de tout à l'heure. C'est très important de préparer le terrain, de préparer l'avenir, mais il y a un certain nombre de questions qu'il faut qu'on se pose aujourd'hui sur l'état de la société russe qui est restée en Russie. C'est-à-dire qu'il y a une grosse responsabilité aussi, peut-être pour ceux qui sont sortis et qui ont un regard qui est différent, qui est plus éclairé, qui ont accès à différentes sources d'informations et qui peuvent avoir une full picture de tout ce qui est en train de se passer aussi, justement de mener un travail d'information pour ceux qui sont restés. Moi, ce qui m'inquiète aussi, c'est la question de l'enfance en Russie. C'est-à-dire que là, aujourd'hui, on parle de politique économique, encore une fois, de démocratie, mais ce qui est en train de se passer avec l'enfance dans ce pays est extrêmement inquiétant et pour le coup, je pense que c'est une des priorités sur lesquelles il faudrait qu'on se penche, c'est réfléchir à ça. Les programmes éducatifs sont en train d'être totalement changés. Les gamins sont embrigadés dans des camps militaro-patriotiques ultra politisés et militarisés. Il y a un vrai souci sur ce qui est en train d'être fait à notre enfance, à nos enfants là-bas. Donc avant même de parler de politique politicienne ou de démocratie, je pense qu'il y a peut-être aussi une réflexion à mener là-dessus. И это как раз вот относится хорошо, сочетается с вопросом, который вы задали только что, потому что да, конечно, важно подготовить хорошую почву для будущего, но изначально нужно задать себе какие-то вопросы все-таки об обществе российском, о тех людях, которые сейчас остаются в России. Конечно, люди, которые выехали, может быть, у них несколько более просветленное общее видение, скажем так, у них больше источников информации, они понимают, скажем так, полную картину. И они в ответственность в каком-то смысле давать эту информацию тем, кто в России остался. Но меня лично очень беспокоит вопрос детства и детей в России. Мне кажется, что вот это самый главный приоритет. И ситуация совершенно пугающая, потому что сейчас стремительно меняются образовательные программы. Детей отправляют в детские лагеря совершенно безумные, милитаризованные, политизированные. И это страшно, потому что до того, как говорить о каких-то демократических вопросах, политических вопросах, мне кажется, необходимо задуматься о состоянии детства и будущего детей в России. Et peut-être justement essayer de réfléchir à des programmes ou quelque chose pour adresser ces questions-là, parce que ces enfants, cette enfance, c'est justement l'avenir de la Russie, c'est l'avenir de ce pays, et ce sont eux qui vont devoir construire, on espère, une démocratie là-bas. Voilà, donc ça c'était un premier point, je finis. Et pour aussi rebondir un petit peu sur ce que disait Anastasia tout à l'heure, ce que je trouvais très intéressant, elle disait que beaucoup d'autres États ont vécu des régimes totalitaires, sont sortis perdants ou vainqueurs de guerre, mais ont été totalement politiquement décimés par des conflits. Les autocrates tombaient, les démocraties arrivaient, mais la réalité aussi historique est qu'aucun pays, que ce soit l'Allemagne nazie, que ce soit l'Espagne de Franco, l'Italie de Mussolini, personne n'a réussi à se remettre, à se tenir debout de nouveau et à bâtir un régime démocratique avant un effondrement total du régime totalitaire ou autocratique qui était en place auparavant. Donc c'est vrai que c'est une question essentielle. Quand on parle de l'avenir démocratique de la Russie, il faut essayer d'envisager tous les scénarios possibles pour pouvoir y arriver. En tout cas, y réfléchir. Voilà, ça sera la fin de mon mot d'introduction.
Да, в общем, я хочу еще добавить, что, может, надо подумать, придумать какие-нибудь программы, подумать, как помочь этим детям, чтобы подумать об этих вопросах и обсудить их более детально, потому что эти дети, они же и есть будущее России. И именно им придется в свое время, в какой-то момент, строить демократию в России. Это конец первого моего, скажем так, размышления. Следующее, что я хотела сказать, хотела отреагировать на то, что говорила Анастасия, мне показалось интересно. Да, действительно, история знала много случаев, было много стран, в которых были тоталитарные режимы, в которых была диктатура, и страны, в общем, вышли из этой диктатуры каким-то образом, победителями или там, с щитом или на щите, но так или иначе они были вынуждены пройти через конфликт, когда все содержатели в какой-то момент были свергнуты, и наступила демократия. Но я хочу сказать, что ни одна страна, ни Германия, нацистская Германия, ни режим Франко, ни режим Муссолини, никто из них не смог полностью перейти к демократическому режиму управления и жизни до того, как не был уничтожен полностью режим, существовавший до. То есть мне кажется, что вот это важно учитывать, когда мы говорим о будущем России. И говоря о будущем России, надо рассматривать, наверное, все возможные сценарии и быть ко всему готовым. Вот и все, что я хотела сказать в своем вступительном. Я, Ксения, благодаря совершенно фактически не определилось мое выступление сейчас, с чего начинать. Я представляю сетевое демократическое движение «Мир, прогресс, права человека» имени Сахарова. Поэтому я не сам по себе, как бы, вот за мной много довольно людей, и они в сети. Они, к сожалению, не могут сейчас следить за моим выступлением. Но это сетевое движение возникло после того, как была опубликована Change.org петиция «Нет войне». Ее подписало чрезвычайно много людей. 1 300 000 человек. Такого как бы в России никогда не было. И это мне внушило сразу мысль, что это ненадолго. Donc, bonjour, merci à tous d'être venus. Et merci à Xenia qui, en quelque sorte, a lancé, il m'a préparé le terrain pour le début de mon intervention. Donc ici, je représente un mouvement Internet, un mouvement de réseau, de paix, du progrès et des droits de l'homme, du nom d'Andrei Sakharov. Donc c'est pas moi qui mais aussi il y a énormément de gens derrière moi. Ils ne sont malheureusement pas maintenant en ligne et ils ne peuvent pas m'écouter. Mais c'est un mouvement de réseau qui s'est créé après la publication, le lancement de la pétition contre la guerre l'année dernière. Elle était lancée en Russie sur le site Change.org. Et en fait, elle a été signée par 1 300 000 personnes, ce qui est énorme pour la Russie. Фактически, мне трудно посчитать, что даже люди в сети не все знают, что такое Change.org, может, петиция есть там, а уж не в сети масса людей, поэтому это было выбрано такое, как бы это информационный пузырь, что ли, да, такой наиболее активный людей. Но масса людей просто не знала о том, что можно подписать и так далее. Поэтому считайте, что людей с самого начала войны было десятки миллионов против. С самого начала. 20, 30, не знаю сколько. Теперь я пытаюсь сразу вам ответить на вопрос, почему демократия в России возможна. Вот Ксения говорила, что, может быть, не надо. Извините, я не хочу сказать ваши слова. Может быть, потом мне поправите, если что, как бы, главное остановить войну, а демократия как бы еще может рано говорить. Я хочу суть пафос моего выступления о том, что демократия. Так, да? Пафос моего выступления заключается в том, что одновременно надо, конечно, останавливать войну, и я должен сказать, мое движение подписало все там декларацию, которая говорит, что первая задача остановить войну. Мы подписывали все бумаги, и я подписывал, что надо дать более тяжелое вооружение украинцам. То есть в этом смысле я не говорю, что надо заниматься демократией за счет войны в Украине, понимаете, да, это надо точно понимать. Но одновременно я говорю, что нельзя затягивать, как говорится, вопрос. И здесь я перехожу ко второй части. То есть люди есть, скажем так, люди есть, я уверен. Но они молчат, потому что репрессии, потому что они могут выйти на улицу. Donc tout le monde ne connaît pas Change.org où la pétition a été lancée, même les gens qui utilisent régulièrement l'Internet. Donc imaginez-vous que les gens qui ne sont pas beaucoup sur Internet, peut-être qu'ils ne savent pas du tout ce que c'est Change.org et qu'il y a des pétitions là-bas. Donc on peut dire que c'est une bulle
bulle d'information en quelque sorte. Donc, je peux vous assurer que si la pétition a été signée par 1 300 000 personnes, il y avait, dès le début de la guerre, il y avait des dizaines de millions de Russes qui étaient déjà contre la guerre. Et maintenant, je vais tout de suite répondre à la question, on va au moins essayer. Pourquoi est-ce que la démocratie elle est possible en Russie? Xenia a dit que peut-être il n'est pas encore temps, il est encore tôt de parler de la démocratie, qu'il faut tout d'abord arrêter la guerre. Moi, disons, j'aimerais dire qu'en même temps, oui, bien évidemment, il faut absolument arrêter la guerre. Nous avons signé, mon mouvement, mes amis et moi-même, nous avons signé beaucoup de déclarations pour demander l'arrêt de cette guerre immédiate. Nous avons demandé également de donner plus d'armes pour à l'Ukraine. Donc je ne dis pas du tout qu'il faut, disons, s'occuper de la démocratie et bâtir la démocratie en Russie sur le compte de la guerre en Ukraine, non. Mais il ne faut pas non plus tarder à parler de ça, à parler de la démocratie, parce qu'il y a des gens en Russie qui sont contre la guerre, mais ils se taisent parce qu'ils ont peur des représailles. Не совсем хочу поправить, наиболее героические люди выходили и выходят до сих пор. Многие из них здесь в зале, потому что их стали преследовать, некоторые в тюрьмах. Но здесь мне нет времени подробно сделать обзор. Но миллион людей, да, они боятся, потому что репрессии. Теперь второе, что я хотел сказать. А почему надо сейчас начинать вот этот разговор о демократии в России? Почему нельзя его отложить после победы? Дело в том, что, вот здесь правильно Ксения тоже говорила, что демократия возникла, возьмем Германию, да? Она возникла в результате полной оккупации Германии, полной оккупации, управления в ручном режиме в Германии в первые годы, план Маршалла там, и так далее. Были вынуждены там, опять-таки, что некие обстоятельства почему, что опять-таки кто руководил Германией? Нельзя сказать, что это совершенно новые люди, они откуда не появятся. Руководили тоже бывшие активисты, значит, фашистской партии, там, ДСРП, но при этом они знали, что за ними наблюдают, а все было в ручном управлении, значит, может быть, это, как говорится, кого-то напрягает в ручном управлении, понимаете? Вот они все были, руководство Германии были все ручно, за ними следили. Ну и в конце концов мы видим, что Германия великая экономическая держава, и все произошло, и форпост демократии, в том числе в мире. А теперь что с Россией? Ясно, что Россия не может быть оккупирована. Ну, просто разные обстоятельства, у каждого свои аргументы, но не может. У меня есть впечатление, можно опять-таки долго говорить. Значит, таким образом, надо раньше эту программу начинать. Надо заранее, чтобы Запад понимал, что проблема демократизации России, она будет у них очень сложная, оккупации не будет. И поэтому, в чем надо делать? Надо делать первые шаги. Первые шаги мы написали, какие должны быть. Вот давайте потом поговорим. Donc je vais me corriger un peu. Bien évidemment, il y avait des gens qui étaient tout à fait héroïques, qui descendaient dans les rues pour manifester, pour dire non à la guerre. Et peut-être certaines de ces personnes sont maintenant aujourd'hui dans cette salle parmi nous parce qu'ils ont été reprimés, ils ont eu des représailles et des poursuites après leurs actes. Il y en a ceux qui se retrouvent en prison. Mais il y a quand même des millions et des millions qui restent en Russie et qui ne disent rien contre la guerre parce qu'ils ont peur des représailles. Donc maintenant, la question, pourquoi est-ce qu'il faut parler de la démocratie et parler de la démocratie en Russie maintenant et pas uniquement après la guerre, la victoire dans la guerre de l'Ukraine. Comme Xenia l'a dit, par exemple, on peut prendre l'exemple de l'Allemagne. La démocratie, quand elle a été créée en Allemagne, en fait, elle est née d'un processus de contrôle total et de plan Marshall. En fait, c'était une gestion tout à fait manuelle. Et les personnes qui sont arrivées après la chute du régime de Hitler, les personnes qui sont arrivées au pouvoir en Allemagne, ce n'étaient pas de nouveaux visages, c'était ceux qui étaient aussi membres des partis fascistes, mais ils savaient qu'ils étaient surveillés, ils savaient qu'ils étaient sous le contrôle total, ils savaient que c'était la gouvernance manuelle de ce qui se produisait en Allemagne, donc ils étaient conscients de ça.
Et maintenant, nous voyons que l'Allemagne, finalement, est devenue un pays qui prospère, un pays économiquement très puissant, et c'est en quelque sorte le phare de démocratie dans l'Occident. La Russie, tout de suite, je dois dire, la Russie ne peut pas être occupée, ça c'est mon point de vue, on peut en débattre, mais je pense que c'est une autre discussion. Donc, il faut commencer ce programme de changement plus tôt, il faut le lancer déjà. Et il faut aussi que les pays occidentaux soient conscients de ça et des particularités de la Russie. Donc, nous avons fait déjà quelques premiers pas que je vais vous présenter. Здесь очень важно вспомнить об опыте России, построения почерка России, построения демократической власти после тоталитарного режима. Кто-то, может, вообще не знает о том, что такое было. Вот я знаю один из лидеров демократической оппозиции, Михаил Борисович Ходорковский, говорит, никогда в России мирной революции не было. Я должен сказать, это нелепо, потому что он сам возник как предприниматель, кто в результате мирной демократической революции. Это значит некая ангажированность, понимаете, вот так чем удовлетворительно. Так, а я был участником этой мирной демократической революции, я должен сказать, в этом смысле не так много людей, которые это делали. И поэтому очень важно, чтобы распространять эту информацию об этом. А было это так, что вообще в советское время режим был еще более жесткий в начале 80-х годов, чем сейчас. Почему? Сейчас тема войны запрещена. А говорить о демократии можно. Если вы посмотрите, что говорит еврейский, там, партия Яблоко, вы удивитесь, что они это говорят. Просто мы живем уже в таком тоже информационном пузыре, что якобы Россия погибла там, и, как правильно Ксения говорила, и детей там, это правда все, понимаете, да? Но одновременно люди о демократии говорят громко, в голос, их не трогают. Поэтому это тоже понимать. Значит, таким образом, в советское время не было. Но что представим, что режим демократический возник в результате революции 89-го, мирной, 89-91 года. Сколько прошло времени? Если взять начало 80-х годов, 85-х год, прошло, конечно, довольно много времени, 4 года прошло, да? Значит, может быть, на это время надо сейчас рассчитывать. Но точно надо начинать первые шаги. Donc je pense que quand on parle de l'expérience russe, il faut y réfléchir, il faut réfléchir, il faut se tenir compte de comment le pouvoir démocratique a pour la première fois apparu après la fin du régime totalitaire en Russie. Par exemple, je connais quelqu'un qui représente l'opposition, une figure d'opposition démocratique, qui m'a dit qu'il n'y a jamais eu de révolution pacifique en Russie. Mais en fait, lui-même, il a fait partie de cette révolution démocratique pacifique, et moi-même, j'y ai participé à l'époque, et il y a pas beaucoup de monde qui sont au courant de cette période de l'histoire, donc je pense qu'il faut plus diffuser des informations là-dessus. Donc, pour vous décrire un peu le tableau, dans l'époque de l'URSS, au début des années 80, le régime et le contrôle de la liberté de parole étaient encore plus serrés qu'aujourd'hui. Donc aujourd'hui, par exemple, on ne peut pas parler de la guerre ouvertement, mais on peut parler de la démocratie, et on peut en parler ouvertement. Si vous écoutez par exemple ce que dit Yablinski, ce que disent les représentants du parti Yablok, la pomme, donc vous serez étonnés. Bien sûr, il y a beaucoup de choses qui se passent en Russie qui sont horribles, comme Zenia a dit, ce qui se passe avec les enfants, etc. Bien évidemment, mais on peut toujours parler de la démocratie, les gens en parlent et ils en parlent fort. Donc ce régime démocratique, il s'est installé, il voulait s'installer après la révolution pacifique qui est durée de 1989 jusqu'au 1991. Donc si on compte combien de temps il fallait pour les changements, si on prend les années 80, on peut dire que voilà, il a fallu du temps, près de 4 ans. Donc peut-être il faut vraiment compter sur cette période-là, dans notre cas aussi, mais il faut faire les premiers pas déjà. Для этого замечательный наш модератор мне подсказал, что время закончилось, но я надеюсь вас заинтриговать. Спасибо большое. Merci à vous deux.
Теперь, значит, у нас план такой. Так, во-первых, мы освобождаем Полю, да, что Поле нужно бежать, и мы приглашаем Луизу на место. Вот, спасибо большое. Друзья, я не уверен, что я точно будет соответствовать заряда, потому что я буду говорить то, что чрезвычайно важно. Я просто, может быть, вопрос забуду, ну, типа, вооружаться сейчас, ну, эта тема потом будет. Значит, я сказал, то, что я сказал до этого, я, по-моему, сказал, что надо, я, по-моему, сказал, что надо делать заранее, потому что, к счастью, или к несчастью, наша страна не оккупирована. Здесь есть, понятно, о чем говорить можно. Так вот, это надо делать, как вот те предложения, которые были. Часть из этих вопросов касается, что должно делать гражданское общество, находясь за рубежом. Там были интересные предложения. Я на них отвечать не буду. Значит, это отдельно надо собираться и обсуждать, что мы можем сделать, находясь во Франции. Что мы можем сделать пропагандировать школы? Я знаю, что в России есть много частных школ, они развиваются, я знаю даже свою близкую родственницу, которая эти школы делает давно уже. Поэтому это вполне реально, если можно. En fait, je ne suis pas sûre que je vais répondre exactement aux points qui ont été cités. Je vais dire des choses qui sont les plus importantes pour moi. En fait, comme je disais auparavant, c'est peut-être une fortune ou ce ne l'est pas, mais notre pays n'est pas occupé. La Russie, je veux dire, n'est pas occupée. Donc, il faut penser à comment procéder dans ces conditions-là. On a aussi fait des belles propositions sur ce qu'on peut faire à l'étranger. Pour moi, c'est un thème séparé. Il faudrait se réunir et réfléchir sur ça dans un autre contexte. Ensuite, on a mentionné la possibilité d'intervenir sur les écoles en Russie. En fait, je veux remarquer qu'il y a déjà des écoles privées. Je connais des gens qui envoient les enfants là, donc c'est comme ça qu'on pourrait résoudre les problèmes. Так как я сказал заранее, очень много зависит от Запада. Я уже до этого только сказал про оккупацию. Да? И Запад должен это понимать, потому что, конечно, война, конечно, это самая главная проблема, конечно, он не так медленно, но тоже медленно созревает, чтобы давать более тяжелое оружие, все же так тоже сложно. А я пытаюсь вот с момента появления здесь убедить, что они должны заниматься тем, что заранее. Вот очень правильно говорила дама, там, одна из последних, она сказала пропаганда. То есть в советское время пропаганда была мощнейшая, понимаете, со стороны Запада. Я был с 10 класса антикоммунистом, с 10 класса, потому что я слушал радио «Свободу» там, и так далее. Да? И сейчас это можно и нужно делать, и такие возможности колоссальные. Вот прошу еще серьезных передач. Почему это надо делать? Потому что надо втягивать людей, которые не входят в этот информационный пузырь, которые слушают там дождь и все остальное, все с ними нормально. А вот сделать такой канал 24 на 7, который было бы информационное вещание, может быть, где-то 10-15 минут всего, ну, времени, процентов. А все остальное должно быть, сейчас закончу эту фразу, а все остальное должно быть посвящено тому, к чему привык обыватель в России. Там должен быть ток-шоу, там должен быть Галкин. Я смотрю Галкин, начиная себя раскручивать как президент, скажите, Галкин, есть такой телеграм-канал. Вот. Галкин должен быть и все остальные. И поэтому есть люди, которые могут организовать такое, ну, в смысле, организовать вещание. Это ресурсы. Спутник надо забыть. На спутнике, где вы уже примерно тот со мной разговаривает, непонятно, запускают спутник, запускают. Но в интернете точно можно сделать ресурсные вещания. Пропагандистское, точно. Alors, en fait, je veux souligner que beaucoup dépend de l'Occident, qui doit comprendre comment procéder. C'est vrai que là maintenant il y a la guerre et l'Occident par exemple a mis longtemps à comprendre qu'il faut donner plus d'armes plus lourdes et tout ça. Mais pour moi le point essentiel en ce moment c'est la propagande. La propagande à l'époque soviétique elle était très importante. Mais là par exemple, bon, plus d'un an passé depuis le début de la guerre, mais on n'a rien fait de ce point de vue-là.
Je voudrais qu'on fonde un canal qui transmette 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, des informations préparées expressément pour que les Russes puissent comprendre. Il y a des gens qui font ça et qui le font très bien, donc aussi, donc on peut organiser ça par Internet, par des satellites, c'est la chose la plus importante. Moi je rejoins un petit peu cette idée aussi, il faut informer les gens, et je pense qu'une des propositions les plus importantes c'est l'éducation politique. Il faut éduquer politiquement une grosse partie de la population russe. Tout à l'heure on entendait l'expression de société civile. Il n'y a pas, à mon sens, de société civile politisée ou qui ait vraiment une conscience politique en Russie actuellement. Et ça manque terriblement. Il faut faire des programmes qui vont dans ce sens. Le problème principal qu'on a, c'est que ce ne sont pas des millions et des millions de personnes qui se taisent et qui ne dénoncent pas la guerre ou qui ne marchent pas sur le Kremlin contre Poutine parce qu'ils ont peur. Le problème aujourd'hui en Russie, c'est que beaucoup de gens en ont tout simplement rien à faire. On est aussi dans une grosse indifférence et il faut essayer de lutter contre cette indifférence. Comment lutter contre cette indifférence? Donc essayer de pointer du doigt des choses qui peuvent toucher telle ou telle personne dans leur vie personnelle, essayer de les impliquer et essayer de les faire participer à ce qu'on pourrait appeler peut-être l'émergence de cette société civile pour une Russie merveilleuse du futur. Peut-être que je compléterai si jamais. Значит, да, я вполне согласна. Самое главное – это политическое образование людей, чтобы формировалось в России гражданское сообщество, которое пока... Гражданское общество, которое на самом деле, по сути, сегодня нет. Которой пока нет. Главная проблема это не в том, что в России миллион людей, которые ничего не говорят, молчат и боятся и так далее. А главная проблема на самом деле это, что есть много-много людей, которые совсем им не интересно, не молчат, потому что им страшно, а молчат, потому что им просто наплевать на то, что происходит. И есть пассивность общества, и против этой пассивности надо найти способы борьбы, чтобы как-то вовлечь этих людей вот в это будущее гражданское общество, которое на самом деле сегодня нет. И нужно обучать людей, нужна какая-то политическая вот именно воспитание. Политическое я, политическое я. Non, et l'autre chose que je voulais dire, moi, pour le coup, par rapport à la propagande, par rapport à la télé, par rapport aux médias, moi, je suis assez favorable, et c'est là où, alors le port d'armes, je ne suis pas sûre que ce soit une très bonne idée pour tout le monde. En revanche, il faut faire des opérations de sabotage, des chaînes de télé, d'État. Moi, je suis totalement pour encourager les hackers qui savent manier les claviers à faire exploser toute la machine de propagande d'État. Non pas avec des bombes, mais avec des moyens technologiques dont beaucoup de gens disposent. Encourager le sabotage. On l'a vu, les activistes bélarusses, il y a un groupe qui s'appelle les cyberpartisans, voilà, les cyberpartisans qui ont fait dérailler des trains qui amenaient de l'armement russe au Bélarus qui devait partir après en Ukraine. Ça n'a causé aucun mort, ce sont des actions qui sont pacifistes, qui visent justement aussi à arrêter la guerre. Mais les hackers, les saboteurs, c'est ça aujourd'hui qui, pour moi, en tout cas, représente une certaine petite lucarne vers un changement potentiel proche. Voilà. Значит, насчет пропаганды я хотела еще добавить. Я не уверена, что дать оружие людям это такая хорошая идея, но я совсем за саботаж. Саботирование телевидения и все эти средства пропаганды. Поддержка хакерства. Да. В словах. Технологическое саботирование. Вот, например, есть прекрасные примеры в Беларуси. Есть такая группа, называется киберпартизаны. Спасибо. Они сильно саботировали поезда, которые носили оружие из Беларуси в России, в Беларуси, потом было направлено на Украину. Конечно, это мирное действие, никто не умер, но это имело большой эффект на войну.
Спасибо. Да, и уже, кстати, саботаж в России существует, и люди, которые кидают коктейли Молотов в разные бюро, где идет, ну, в общем, административные здания, где набор в армию и так далее. Но действительно, ну, это нужно, наверное, иметь храбрость все-таки, потому что репрессии пугают многих, но хакерство — интересная идея. Donc oui, je disais juste que c'était, il y avait déjà des opérations de sabotage qui existaient en Russie, qui étaient menées. Il y a des gens qui jettent des cocktails Molotov dans des bureaux d'enrôlement militaire. Il y a eu des condamnations d'ailleurs très très dures, de 8 à 9 ans, pour ce type d'action. Donc bien sûr, la répression fait que malheureusement, ces actions ne sont pas si nombreuses. Je crois qu'Анастасия voulait réagir aussi. Настя хотела тоже прокомментировать возможные пути демократизации России. Да, я бы хотела в первую очередь сказать, что вот эта вилка, что какая-то деятельность, например, там полезна, другая бесполезна, она немножечко ложная. Ну, то есть, условно, когда мы говорим, давайте все донатить украинской армии, а все, кто занимается чем-то еще, они занимаются бесполезным делом, это немножечко не так. Конечно, разные организации, разные инициативы, которые в том числе и занимаются саботажем внутри России, часто это группы, конечно, у которых нет официального представителя или публичного спикера ввиду специфичности деятельности. Есть люди, которые распространяют контрпропагандистские нарративы, в том числе внутри страны, например, там граффити, листовки, газеты. Мы работаем через интернет, поддерживаем антивоенные инициативы и запустили первым рейсом как раз для немного другого вектора работы, чтобы преодолеть этот тезис пропаганды про то, что вот спикеры уважаемые говорили, что условно у людей пассивность, и действительно это так, но это результат долгой работы пропаганды, долгой работы путинского режима как раз на формирование тезиса неучастия, маргинализации участия в политике в принципе, и поэтому вот эту стигму, что от нас ничего не зависит, и значит там какой-то царь что-то будет решать и нам говорить, как жить, это специальные какие-то люди, мы должны тоже преодолевать, конечно, параллельно по всеми действиями, которые возможны, чтобы остановить войну, чтобы поддержать Украину, чтобы поддержать украинскую армию, беженцев. Мы должны вести эту работу параллельно, потому что в противном случае мы можем получить общество, в котором не будет людей, готовых действовать в интересах демократических перемен, а можем получить общество, которое будет желать еще одного царя. Поэтому эта работа должна вестись параллельно, и я рада, что достаточно много инициатив, которые работают в разных векторах, дополняют друг друга. Donc Anastasia rajoute qu'il est bien sûr important de soutenir l'Ukraine, soutenir aussi les réfugiés ukrainiens, mais ce travail de réflexion sur la Russie et d'aider à toucher les citoyens, à mener le travail pour les informer et à lutter contre la propagande est extrêmement important aujourd'hui, parce qu'il faut qu'il y ait un terrain, en fait, comme une base, une fondation pour que la Russie puisse se transformer et que ces personnes à l'intérieur de la Russie qui peuvent jouer un rôle dans le changement et ne pas compter juste sur les élites qui, une autre personne va venir, un autre tsar à la tête et continuer à faire ce que Poutine faisait. Donc c'est pour ça qu'il est important de changer l'esprit et l'information des personnes à l'intérieur de la Russie en parallèle de l'aide à l'Ukraine pour que ces personnes comprennent qu'elles peuvent vivre autrement et ne soient pas marginalisées par ce que fait l'État, le gouvernement à leur place. Non, il y a beaucoup de propositions que je trouve très intéressantes, mais pour moi, c'est pas tellement à l'Occident de jouer un rôle dans l'avenir démocratique de la Russie. Je pense qu'on a un gros souci aussi dans les différentes mouvances démocratiques russes aujourd'hui, c'est qu'elles n'arrivent pas à accorder leur violon et à peut-être construire un programme commun. Et avant que les différents mouvements démocratiques russes qui sont en exil pour la plupart aujourd'hui dans différents pays arrivent à travailler sur un programme commun, je pense que l'Occident aura du mal à les aider. Voilà, ça c'est peut-être... Значит, да, я слышала много интересного, но я думаю, что
Это не Запад, который должен заботиться о демократическом будущем России. Это разные актеры, разные демократические актеры в России, которые им сложно как-то совпадаться и сотрудничать, но они должны это делать, и до того, как они это не делают, Запад не может им помочь. То есть демократические силы должны сначала между собой договориться, иметь общий план, да, единую программу, а потом уже... Ну, понятное дело, может быть, в этот раз получится. Лев Надежда Александрович, умирает последней. ваше мнение? Нет, предложение. Друзья, все-таки начну немножко издалека, потому что я немножко издалека начну, потому что в каком-то смысле я рискую сказать, что мы предсказываем, не совсем как предсказываем будущее, но я хочу говорить о том, как надо сделать все, чтобы будущее было предсказуемо. Это отчаянно. Слышишь, Вадим, да? Послушай, смотри, я тебе отвечаю. Вадим сказал очень красиво. Он сказал, что у нас и прошлое непредсказуемо, но тем более будущее. Я хочу сказать, что надо действовать так, чтобы соответствовать нашему представлению о будущем. Тогда оно может состоится. Это первый фундаментальная мысль, которую я хочу, чтобы дошло и Вадим, и многие другие, потому что мы с ним уже немножко спорим. Это первое. А вот что мы хотим? Мы хотим мирную революцию. Для этого нужно, здесь уже говорили, чтобы Запад... Теперь мы больше сосредоточены сейчас на том, что Запад делает. Здесь замечательное предложение были, что нам надо делать. Кое-что я понимаю, потому что я здесь живу вдвое. Кое-что не совсем понимаю. Я знаю, что большинство из этих тем поднимается, говорится, лоббируем, я сам лоббирую одно окно. То есть об этом я не хочу вообще ничего говорить. Потому что это все это правильно, надо вот собираться, группы создавать, волонтеров, чтобы работать, ребят, не просто говорить, а работать. Это работа для каждого сидящего в зале. Сейчас я очень. Это первое. Потом еще переводчество. Ну, давай потом еще. Конечно. Ну, спасибо. А то я боюсь, если мысли. Боитесь оставить экран? Alors, en fait, je commence de loin et je vais risquer une prévision. En fait, monsieur l'avocat a dit que la Russie est un pays où c'est difficile de prévoir le passé, alors encore moins le futur. Mais il faut faire en sorte que le futur soit prévisible. Pour ça, il faut ouvrir vers ce futur. Alors, j'ai entendu beaucoup de belles propositions sur ce que l'Occident doit faire. C'est des thèmes qui reviennent constamment. C'est tout vrai, tout correct, mais comme je disais avant, il faut former un groupe, s'en occuper, travailler là-dessus et arrêter de juste parler. Еще раз продолжаю тему, Вадим. Фактически вы рискнули написать дорожную карту. Как будущее предупредить, как продвинуться. Это очень опасная тема. Взяли написать, понимаете, да? Она опубликована во французском большом журнале, большой город. Я не знаю, большой он или нет, но его читают. Вот читают, да. Вот она там уже 3 месяца назад опубликована, сейчас я направил новую публикацию на эту тему. Там по шагам написано, что надо делать. И здесь возникает проблема, что, конечно, антивоенные инициативы, как нас искал, они работают и приближают будущее. Это 100%. Потому что именно антивоенные инициативы имеют контакт с теми, кто находится в России. Почти они только выехали, они имеют контакт. Вот. Поэтому здесь опять упирается в Запад. Он должен прежде всего пропаганду вести, причем так круглосуточно. А во-вторых, он должен санкционировать детали, ну как бы условно. Ну, например, несколько слов скажу. В чем наша программа? Заключается в том, что надо усилить санкции. При этом усилить санкции так, чтобы любой чиновник в России, начиная с некого уровня, любой чиновник, подчеркиваю, и не только те, кто виноват в преступлении, и там олигархи, а любой чиновник, начиная с некого уровня. Мне подсказывали здесь, встреча государства Союза третьего ранга, допустим. Он был бы предупрежден, что он был внесен в список, ему был запрещен выезд на Запад, любой выезд. Его родственников были зафиксированы его счета на Западе. Это все должно делать в рамках не юридических каких-то формальных, потому что мы видим, что это проигрывается на Западе, а именно, я бы сказал, военно-полевых санкций, как бы так их назвали. Это делает спецслужбы. Они говорят, вот этим людям нельзя приезжать, точка, все, у них все отобрали. Этим людям, значит, визы надо прекратить. Отобрали.
способствует тому, чтобы раскол элит в России. Это способствует тому, что впереди мы видим, что уже началась ситуация, турбулентность в России большая очень. И пусть там коллеги, которые думают, что все-таки на Запад есть, потому что своих дети учились, так все остальные, надо что-то делать. Подтолкнуть конкретно. Экономика рушится, так сказать, потому что санкции, жесткие санкции должны рушить экономику. Конечно, они так, вообще говоря, Запад понимает, но мы жестче санкции, жестче, чтобы большее количество служб. Тогда будет создавать такая атмосфера, которая была в 80-х годах. И тогда мирная демократическая революция будет побеждать. Теперь последний вопрос, я не хочу сейчас отвлекать. Я сейчас говорю, либо отдельно отвечу, потом. А это именно единственное демократическое движение за рубежом. Я сейчас скажу, En fait, on a essayé de tracer une feuille de route sur un journal qui s'appelle Le Plan Continent, il y a trois mois, et on a essayé d'écrire vraiment pas à pas ce qu'il faut faire. Les activités contre la guerre, elles approchent ce futur qu'on désire. C'est vrai que l'Occident doit lutter contre la propagande, mais notre programme en fait s'appuie fortement sur la demande de plus de sanctions. Il faut appliquer plus de sanctions, mais pas seulement contre les oligarques, les criminels de guerre et tout ça, mais même tout fonctionnaire russe, même de très bas niveau, il faut les appliquer rapidement et même pas à un niveau juridique, mais même à un niveau de sanctions de guerre appliquées par les services secrets. De cette façon, il y aura, on espère, une fracture dans l'élite russe, l'économie russe va en souffrir, et si on augmente les sanctions, il y aura un transfert qui se tournera aussi comme dans les années 80, et le chemin de la démocratie sera plus ouvert. Quant à avoir une seule approche parmi les forces démocratiques russes, извините, потом вам передаю и замолкаю. Давайте. Вот, чтобы мысль закончить. А теперь насчет интереса демократических сил, по всем вы сказали. Ну, это идеал, конечно. Идеал. Но это идеал. Нет, вообще-то я тоже мечтал о демократических сил, как сам понимаю. И, к сожалению, сейчас хочу сказать, раскол демократических сил за рубежом принял такой характер, что он невозможен. Потому что лидеры, как классические лидеры оппозиции, это, конечно, группа Ходорковского, там, Фонд Свободной России, Каспаров, там все остальные, которые давно уже здесь, там, давно. И у них такая точка зрения, что турбулентностью надо воспользоваться, надо брать в руки оружие и внедряться там в России. Там, более того, Ходорковский говорит, ребят, надо поддержать конкретно Пригожина, а потом посмотрим, что будет. А потом посмотрим, без центрального. Это мешает тому плану, который я говорил. Нельзя совместить то и другое. И я рад, что нам удалось объединиться сейчас против этой точки зрения. Потому что она очень, как бы сказать, громкая точка зрения. Потому что известные люди с глазами. Они спокойно приходят, может быть, к министру западных стран, а мы пока еще такой не имеем возможности. Хотя, по-моему, нас уже услышали. Поэтому невозможно. Мы сейчас собрали подписи инициатив зарубежных, тех, которые вот реально занимаются тем, что реально готовят революцию в России, да? Они все подписали некое заявление, оно сейчас будет печататься. Буквально вчера мы поставили последнюю подпись в Руси-Либерте, они посмотрели и подписали. Я думаю, что может быть, эта группа людей образуется, потому что совместить нельзя. Почему оружие мешает? Оружие мешает просто самоназвание мирной транзит власти и люди с оружием. Это точно разрушает всякую возможность что-то делать. Более того, это не принимается людьми в России, просто не принимается, она не готова. Более того, люди в России, что оппозиционеры говорят, те, вот недавно, я вчера очень хорошее сообщение, буду называть фамилию, одного из главных людей в России, может быть, с этой точки зрения, он говорит, вообще эти блогеры за границей, я их давно перестал понимать. Все, что ты говоришь, это правильно. То есть они не признают существование оппозиции. Внутри России есть оппозиция, она как-то действует, есть партия Яблоко, она немножко расширяет свои возможности, готовится к выборам. И поэтому полное противоречие того, что вот эта группа говорит, с тем политиками, которые находятся в России. Все, больше молчу. Donc, quant à cette
à ce que disait Ksenia, qu'il faudrait que les forces démocratiques s'unissent sur une seule approche. C'est aussi mon rêve, mais malheureusement, il y a une fracture aussi dans les représentants de la démocratie en Occident. Donc les plus importants, les plus célèbres, peut-être vous connaissez, il y a le groupe de Khodorkovsky, il y a Kasparov, c'est des gens qui sont à l'Occident depuis très longtemps. Mais en fait, eux, ce qu'ils prônent, c'est de prendre les armes et aller en Russie et faire usage de la violence. En fait, quand il y a eu cette initiative de Prigojine, Khodorkovsky a proposé de les soutenir. Ce n'est pas notre plan du tout, mais eux, ils sont très, très visibles. Donc, en fait, moi j'espère quand même qu'on pourra unir les gens qui ont une perspective différente. On vient de recueillir des signatures des gens qui vraiment préparent une révolution en Russie et j'espère qu'il y aura un groupe qui se formera. Pourquoi les armes, ça ne va pas marcher? En fait, c'est presque une question de linguistique, si vous voulez. Si on prend les armes, on ne va pas ouvrir pour un changement pacifique de régime en Russie. Et les gens en Russie ne vont pas accepter ça, les armes. Je vais juste compléter par rapport à ce qui a été dit sur l'Occident. Laissons les forces démocratiques russes de côté. Typiquement, on est en France. Il y a des endroits comme le Centre culturel russe, qui est toujours financé par l'ambassade, qu'il serait peut-être temps de fermer, des choses comme ça, des initiatives tapées sur des programmes culturels qui sont financés par le ministère des Affaires étrangères russe. En France, ça c'est des exemples très typiquement français, renvoyer des diplomates chez eux et appliquer une politique de vraiment filtrer absolument toute initiative officielle russe, de passer un certain nombre de messages. On a la chance en France de ne plus avoir Russia Today, Sputnik et tous ces formidables médias. Ce n'est absolument pas le cas dans de nombreux autres pays occidentaux. Donc, вкратце я сама себя переведу. Закрыть, во Франции, например, закрыть разные инициативы, которые поддерживаются Министерством иностранных дел. Это культурный центр, который находится на Кебранли, который финансируется Москвой, закрыть разные другие культурные программы, которые также финансируются официальными представителями МИДа Российской Федерации, прекратить официальное вещание всех средств массовой информации пророссийские. Во Франции уже нету ни Russia Today, ни Спутника, но во многих других европейских странах они существуют. Поэтому то, что может сделать Запад, скорее всего, как приоритет, это тоже заблокировать все вот эти каналы общения с российской. Спасибо. Запад все-таки что-то может сделать, да? Не только все на россиянах. Нет, но Запад... Россия va assumer une proposition. Du régime poutinien, il y avait une vraie rupture au sein des élites dans l'administration présidentielle, des gens qui étaient prêts à suivre. Donc, ce que n'ont jamais réussi à faire, malheureusement, à ce point-là, non. Au point de... Laisse-la parler. Au point de presque changer de bord, non. C'est ça, c'est pour ça aussi. C'est que certes, c'est une personnalité détestable, dont on n'aimerait pas du tout voir, qu'on n'aimerait pas du tout voir à la tête de ce pays. La réalité, c'est qu'il a réussi à faire un truc que personne jusqu'à présent n'avait réussi à faire. Donc, parlons plus de Yachine, parlons plus de Karamurza, parlons plus des personnes respectables qu'on va avoir à la tête de la Russie demain, mais on ne peut pas non plus complètement balayer du revers de la main ce qui s'est passé avec la tentative de coup d'État de M. Prigozhin. De tentative de coup d'État, encore une fois, c'est des renseignements, je sais pas, c'est pas de la fabulation, Alexis, c'est des renseignements qu'on a de la part de renseignements. On en parlera plus tard, mais c'était vraiment une tentative de coup d'État. Ксения сказала, что по ее информации, так как она работает как расследователь, журналист на тему Вагнера, это действительно была попытка переворота в России, и она считает это нормально, что во Франции так много говорят о Пригожине, потому что такой сильные, и почти возможные попытки переворота в России не было никогда.
И поэтому вот, значит, это понятно, почему об этом говорят, хотя тоже соглашаются, что должны больше говорить о яшниках, Ну, во-первых, еще раз благодарю, что пришли сюда, да? Я, кроме того, что я сетевое движение представляю Сахаров, не Сахаров, назову, кстати, телеграм-канал, где вы можете познакомиться с нашей позицией. Это «Мир, прогресс, права». Телеграм-канал, который называется «Мир, прогресс, права». Так он называется. Это название не выписано лекции Сахарова. Теперь, я еще президент института Сахарова. Вот я там не терял ни положения, если же мы пришли. Поэтому, если вы будете вступать, поддерживать ассоциацию института Сахарова, я думаю, тоже это нам интересно, полезно, и мы можем дальше обсуждать какие-то совместные шаги, если вы готовы быть волонтерами в этом институте. Теперь совсем заключительно, да? Я должен сказать, что может быть, абстрактные слова, говорит, скажут, ну, конечно, надо на всякий случай, там, оружие и так далее. Я говорю о том, что сейчас происходит. Я говорю о том, что сейчас было предложено поддержать Пригожина. Я согласен с Ксенией, что вообще говоря, значит, это, видимо, был переворот. Но переворот совершенно очевидно не демократов в пользу, значит, это самое, против Путина, а как иногда говорят, черные против серых. Это Стругацкий был такой образ. Это люди, которые, ну, понимаете, да, если, понимаете, кто такой Пригожин, да, как у него нашли картину в квартире, где были отрезаны головы все. Вот тот Пригожин. Можно ли вместе с Пригожиным дестабилизировать страну? Если ты уверен, что у тебя больше сил, чем у Пригожина, а ты рассказал, у Пригожина 25 тысяч на танке, да, фактически. Поэтому это все опасно, разговоры, дестабилизирует ситуацию в России и мешает нам готовить мирную революцию. Почему я говорю, что это должно произойти? Потому что я уже начинал эту тему. В 1985-1986 году никто не думал, что через 5 лет будет. А сейчас процессы могут быть еще быстрее, потому что будет дестабилизация. Пригожин, кстати, вот здесь Пригожин поможет, дестабилизация будет. А там будет новое правительство, и наверняка они захотят говорить с Запада, чтобы убрать какие-то, так сказать, санкции и все остальное. И тогда первое требование, которое мне написано в дорожной карте, это освобождение предзакончения. Первое требование, которое должно быть. Вы освобождаете предзакончение, санкции немножко отжимают. С вас лично, если вы это инициируете. Ну и так далее, то подобное. Поэтому читайте «Большой континент», может быть, там, вам будет интересно. Предыдущий новый, я надеюсь, мы с тобой переходим. Большое спасибо. С вами готовы, мы готовы инструкции, готовы за меня. Вы сегодня тоже готовы за это. Я очень благодарен за эту встречу. Спасибо. Alors, je voudrais d'abord vous remercier encore une fois pour être venu, et puis je voudrais dire qu'en fait, tout notre programme, tout ce que nous proposons, c'est marqué sur un canal Telegram qui s'appelle, alors en russe, Mir, Progress, Prava Человека, ça veut dire la paix, le progrès et les droits humains, ce qui est le titre du discours que Sakharov a tenu quand il a reçu le prix Nobel. Je suis le président de l'Institut Sakharov. Si vous allez sur le site, vous pourrez peut-être décider de nous soutenir, de faire du bénévolat, ça aussi ce sera utile. Quant à tout ce qui a été dit, on a dit beaucoup de choses abstraites, c'est sûr, mais là maintenant, bon, on a assisté à cette tentative de coup d'État de Prigojine. C'était une vraie tentative de coup d'État, mais bien sûr ce n'était pas des forces démocratiques, c'était comme si des Noirs luttaient contre des Gris, c'était très semblable finalement. Qui ont fait une tentative de déstabilisation et qui vont nous créer des problèmes dans notre tentative de créer quelque chose de démocratique. Mais il faut rappeler, par exemple, en 85-86, personne ne prévoyait que dans 5 ans, tout se croulerait en Russie, tout changerait. Là, maintenant, les choses vont aller plus vite que ça. Et c'est vrai que dans la déstabilisation, Prigojine son initiative va sûrement aider. Et c'est vrai que le nouveau régime qui viendra, comme première chose, demandera de retirer les sanctions que l'Occident a appliquées. Moi, j'ai dit, bon, on peut y réfléchir si les prisonniers politiques seront libérés. C'est ma première demande. Tout le reste, le programme, c'est dans le site, dans les canaux Telegram. Merci encore une fois. Moi, je voudrais juste remercier
remercier Russie Liberté de m'avoir invité pour cet exercice qui n'est pas du tout habituel pour moi. Parce que d'habitude, voilà, c'est assez rare que je sois dans ce genre de fauteuil où on met sur la table des différentes options de régler un certain nombre de problèmes, et justement un problème aussi gros que à quand une démocratie en Russie. Donc merci, parce que c'était assez déstabilisant et nouveau. Et je rejoins totalement M. Ponomarev et puis aussi Vadim sur la demande express, bien sûr, d'inscrire à toute négociation future d'amnistie, de paix, dans tout ce qui va se passer dans les mois ou dans les années qui viennent, l'exigence de libérer les prisonniers politiques en Russie. Et peut-être une chose dont on n'a pas du tout parlé, mais il y a beaucoup de Russes, de Franco-Russes, ceux qui sont partis aussi après la guerre, qui sont en Europe. Il ne faut pas peut-être oublier aussi les réseaux un peu clandestins d'activistes qui aident aujourd'hui en Russie, notamment des Ukrainiens qui se sont retrouvés en Russie à retourner chez eux. D'après nos informations, il y a à peu près entre 8 000 et 10 000 personnes en Russie qui travaillent dans ces réseaux clandestins. Et peut-être ce qu'on peut faire aussi, nous, de façon très concrète au quotidien, c'est de continuer à nourrir ce réseau avec des fonds, avec des coups de main logistiques, et essayer de ne pas les laisser tomber, ces gens-là, parce qu'ils sont vraiment en résistance, en sous-marin, dans un pays où c'est de plus en plus difficile de faire de la résistance. Donc peut-être un dernier petit pensée pour ces gens-là, et si on peut essayer de les aider aussi avec, encore une fois, des donations, des soutiens logistiques, voitures, téléphones, tout ça, tout ce qu'on peut faire, ça serait marrant. Voilà, c'est fini. Вот, я тоже хочу сказать спасибо, что вы все пришли. И я хочу еще сказать спасибо Russie Liberté, которая меня пригласила на этот формат, который для меня совершенно новый. Это необычный, интересный, и вот спасибо за это. Дальше я согласна с Лев Пономарев, что надо абсолютно просить освобождения политзаключенных на новый режим. Это первая просьба. Еще последняя вещь, которую никто не упомянул. Есть в России на самом деле много организаций, много активистов, которые организуются, чтобы помочь, например, украинцев, которые были туда принесены, чтобы их помочь вернуться на Украину, или еще такие подобные вещи, и подпольное сопротивление. Вот. И мы знаем, что это типа 8 тысяч или 10 тысяч людей. Надо им помочь, потому что их работа это очень сложная и очень важная. Надо, не знаю, донаты им послать или все, что можно, чтобы им помочь. Спасибо. Я хочу поблагодарить Настю Буракову, которую я заметил, все выслушала. Да, это, наверное, было нелегко. Может быть, хотела что-то говорить, но здесь ощущение такое, что, наверное, скоро будут выносить уже полутрупу отсюда. Мы вынуждены прекращать. Спасибо, Настя. Да, спасибо всем большое за интересное мнение, дискуссию, конечно, за вашу деятельность. Каждый, кто делает хоть что-то, вносит огромный вклад в то, чтобы война закончилась, и в то, чтобы Россия скорее стала мирной страной и безопасной для своих соседей. Moi, je voudrais remercier Nastia Burakova qui a attendu et écouté tout notre débat. Et elle aussi, elle a dit qu'elle voudrait remercier beaucoup de tous les gens qui donnent une contribution petite ou grande pour que la Russie devienne un pays pacifique et la guerre se termine. Bon, à mon tour de remercier tout le monde. Merci à vous d'être venus par si grande chaleur. Merci Aksenia, je pense que le regard un peu plus français était très intéressant, et je sens que tu as commencé à réfléchir aussi qu'il faut qu'on mène justement, c'est pas pour rien qu'on réfléchit à la démocratisation de la Russie dès maintenant. J'ai senti des petits changements dans tes propos vers la fin de la conversation. Merci beaucoup à Лев Пономарев, bien sûr. И в мою очередь всех благодарить. Спасибо вам, что вы пришли в такую жару. Спасибо Ксении, которая с более французским взглядом участвовала в этой беседе. И я чувствую, немного даже поменяла какие-то свои, может быть, взгляды. Нет? Лев Александрович, конечно, спасибо большое. Луиза.